Любой малыш будет довольно много кашлять в первые несколько лет жизни, и на то есть веская причина. Кашель– это способ организма защитить себя. Кашель помогает поддерживать чистоту дыхательных путей, избавлять горло от мокроты, постназального затека или застрявшего кусочка пищи. Но вот когда все становится сложнее. Кашель у ребенка может означать много разных состояний, и не получится спросить его, что не так. Иногда трудно понять, когда надо беспокоиться о кашле у детей и следует ли вызывать педиатра на дом или записываться на прием. Рассказываем, почему кашляют дети и как отличить кашель по обычным причинам от кашля, который требует немедленной медицинской помощи. Когда что-то раздражает легкие или горло, мы кашляем в ответ. Вот некоторые распространенные причины, по которым ребенок может кашлять. Инфекция, аллергия, рефлюкс, коклюш, астма. На что же обращать внимание? Является ли кашель хроническим или случается только во время сна? Он длится несколько дней, сопровождается насморком или заложенностью носа, а затем исчезает. Он случается только в гостях у бабушки. Понимание контекста симптомов является важным диагностическим инструментом для педиатра и может помочь собрать некоторые данные перед вызовом врача. Тем не менее, бывают случаи, когда не следует откладывать вызов врача или обращение за неотложной помощью при кашле у ребенка. Например, если ему меньше 3 месяцев, или когда кашель сопровождается высокой температурой или признаками затрудненного дыхания. Чтобы оценить дыхание ребенка, снимите с него одежду и наблюдайте, пока он чувствует себя максимально комфортно. Вот на что следует обратить внимание при проверке дыхания. Посчитайте, сколько раз ребенок дышит за 60 секунд. Определите, насколько легко ему вдыхать. Посмотрите, не втягивается ли его кожа в любом из этих мест, прямо над ключицей, на шее, между ключицами, между ребрами и на животе под ребрами. Обратите внимание на ноздри. Если они раздуваются, это также является признаком того, что ребенку становится сложнее дышать. Обратите внимание, может ли малыш сосать грудь или пить бутылочку, как обычно. Вместо этого часто останавливается, чтобы перевести дух. Если вы заметили эти признаки у ребенка, вызывайте врача. А если состояние затягивается или если вы чувствуете, что малыш находится в опасности, не стесняйтесь звонить в скорую помощь. Если у ребенка кашель, важно разобраться в деталях. У малыша может быть 2 вида кашля – сухой или влажный. Сухой детский кашель – этот тип кашля непродуктивен, то есть не производит слизь. Сухой кашель может возникнуть, когда у ребенка простуда или аллергия, и он помогает очистить постназальный затек или раздражение от боли в горле. Влажный кашель приводит к отхаркиванию мокроты или слизи в дыхательных путях. Часто это является результатом респираторного заболевания, которое сопровождает бактериальную инфекцию. Дети младше 4 месяцев в норме много не кашляют, поэтому если они это делают, это серьезный признак. Если новорожденный сильно кашляет зимой, например, это может быть респираторно-синцитиальный вирус, опасная вирусная инфекция для младенцев. У детей старше 1 года кашель становится менее тревожным симптомом, и часто он является не более чем признаком простуды. Если у ребенка сухой кашель и такие симптомы, как заложенность носа, это признак простуды. Надо знать, что по данным исследований почти 87% простуд или ОРЗ являются вирусными заболеваниями. Признаки кашля у ребенка, которые могут указывать на простуду или грипп, включают заложенный нос или насморк, боль в горле. Кашель обычно сухой, но в зависимости от тяжести инфекции может быть хриплая мокрота или небольшая температура ночью. Попробуйте классическую схему: много жидкости, много отдыха. Хотя вам, возможно, и хочется дать ребенку лекарства или сироп от кашля, эксперты не рекомендуют давать их детям младше 6 лет, поскольку исследования показали, что они неэффективны, а у детей младше 4 лет могут быть потенциально фатальные побочные эффекты. Детский кашель от крупа. Круп обычно вызывается вирусной инфекцией, приводит к отеку слизистой оболочки трахеи, закрытию дыхательных путей, что приводит к затруднению дыхания. Лающий кашель, отрывистый, сухой на вдохе. Самый показательный симптом кашля при крупе – слышно, как ребенок кашляет ночью с лающим звуком и затрудненное дыхание. Круп обычно поражает детей в возрасте до 5 лет и часто начинается с обычной простуды или насморка в начале
начале дня. После появления кашля круг должен пройти через 3-4 дня. Сначала попытайтесь успокоить ребенка, затем рассмотрите один из следующих методов, чтобы облегчить дыхание. Включите горячий душ, закройте двери ванной комнаты и дайте ребенку подышать паром. Укутайте малыша, если на улице прохладно, и вынесите его на балкон или постойте с ним у открытого окна. Дайте ребенку подышать воздухом из увлажнителя с прохладным паром, если такой есть. Детский кашель от COVID-19. У младенцев обычно наблюдаются легкие или бессимптомные случаи COVID-19, но у них также может развиться широкий спектр побочных эффектов, включая сухой или влажный кашель. Симптомы обычно появляются в течение 2-14 дней после контакта с вирусом и часто напоминают простуду или грипп. Симптомы COVID-19 сильно различаются. Помимо кашля, у младенцев может наблюдаться лихорадка, насморк, одышка, снижение аппетита, изменения в поведении, рвота, диарея и другие симптомы. В редких случаях может привести к тяжелой болезни, которая требует госпитализации. Обратитесь к доктору, если вы подозреваете COVID-19, он может сделать анализ и поставить точный диагноз. Легкие формы, как правило, требуют только покоя и обильного питья. Обязательно обратитесь за срочной медицинской помощью при тревожных симптомах, таких как высокая температура, постоянный кашель, длительная диарея и рвота дольше 6 часов, трудности с дыханием или кормлением, синюшные губы, обезвоживание или неспособность проснуться. Детский кашель, указывающий на бронхиолит. Бронхиолит характеризуется воспалением мелких дыхательных путей в легких. Сужение дыхательных путей может быть вызвано многими факторами, включая факторы окружающей среды, такие как пыль. Но подавляющее большинство случаев бронхиолита у детей в возрасте до 1 года вызвано респираторно-синцитиальным вирусом. Обычно этот вирус вызывает простуду у детей старше 3 лет, но он может проникать в легкие младенцев и быть потенциально опасным для жизни. Бронхиолит возникает после того, что кажется обычной простудой с кашлем и насморком. Поскольку кашель или хрип у младенцев связаны как с бронхиолитом, так и с астмой, их можно трудно отличить. Однако бронхиолит обычно наблюдается осенью и зимой и может сопровождаться небольшой лихорадкой и потерей аппетита. Вы можете лечить бронхиолит дома, как только дыхание ребенка будет под контролем, давать ему много жидкости, много отдыха, использовать увлажнитель с прохладным паром и всегда следите за частотой дыхания малыша. Если она становится слишком высокой, 50 вдохов в минуту или больше, у ребенка определенно респираторный дистресс. Вызывайте скорее скорую. Кашель у детей при воспалении легких. Пневмония – это вирусная или бактериальная инфекция легких, вызванная рядом состояний, включая простуду. Кашель, указывающий на пневмонию, скорее всего, будет влажным и слизистым. Ребенок с пневмонией будет казаться очень уставшим, слабым, температура может повышаться незначительно или достигать 38,5 градусов. Также будет продуктивный влажный кашель, с которым будет выходить мокрота зеленого и желтого цвета. Лечение зависит от того, является ли причина вирусной или бактериальной природы, поэтому обратитесь к доктору. Когда следует беспокоиться о кашле у детей? Обратитесь к доктору, если у ребенка любой кашель и ему меньше 4 месяцев. Сухой кашель, связанный с простудой, которая длится более 5-7 дней. Кашель более 10-14 дней. Повышение температуры в течение более 3 дней. Часто кашляет ночью, постоянный кашель после еды, ребенок выглядит обезвоженным, приступы кашля, шумное дыхание, похожее на хрип или свист. Вызывайте скорую, если вы заметили следующее: быстрые хрипы, втягивание кожи в области шеи и груди при дыхании, бледная кожа или губы, кашель с кровью, кашель, напоминающий лай или коклюш, головокружение, чрезмерная сонливость, отказ от еды и питья, проблемы с плачем.